Здравствуйте, господа! Очередной автомобиль у нас на ремонте, на новом месте. Это у нас третья серия G20, полный привод, 2 литра дизель. Пробег 70 тысяч. Машина новая, проблемы старые. Проблема с задним редуктором. Сейчас мы покажем, как он гудит. Надеюсь, было слышно. Вот редуктор мы разобрали. F20, 2 литра дизель, полный привод. Опилок очень много. Очень большой зазор в главной паре. Вот. И такой вот шум. Шум слышно даже при вращении руками. Сейчас будем дальше разбирать, вам показывать, что вышло из строя. Вот снимаем сальник боковой. Вот количество металла. Смотрите. То есть проблема с редуктором явная. При таком количестве металла это безусловный факт. Все разобрали. Характерная проблема именно этих кузовов: раскатывает боковой подшипник. Вот смотрите, какая шагрень. Вот подшипник рабочий. Вот неисправный. Вот ролики. Вот ролики таким образом выглядят. Вот. Очень хорошо видны раковины на роликах. Мы сейчас свет поймали хорошо. Второй подшипник в порядке. Этот редуктор еще можно спасти. Вот такое же количество стружки с другой стороны, как мы вам уже показывали. Этот редуктор еще можно спасти. Владелец обратился вовремя. Демонстрировали вам был на подъемнике. Сейчас сделаем. Будет ездить долго и счастливо.